Это аминокислота, которая включает естественный детокс, помогает легким справляться с нагрузкой и поддерживает дыхательную систему. А это очень важно. Он помогает организму выводить все лишнее, усиливает защиту, разжижает мокроту, дышится легче и болезни отходят быстрее. И чувствуешь себя бодрее. Вы тоже заметили, что сейчас болеют все подряд. Кашель тянется неделями, иммунитет как будто спит. А мы, мамы, постоянно переживаем, чтобы дети не подхватили, чтобы сами не свалились. И вот это ощущение, что организм не успевает очищаться от всей этой химии вокруг. Знакомо вам это? Я сама теперь пропиваю курсами, и разница действительно колоссальна. Если хочешь такую же поддержку дыхательной системы, напиши мне слово цистеин, расскажу, как подобрать курс и где выгоднее взять. Подписывайся, я делюсь рабочими инструментами для здоровья семьи без воды и какого-либо маркетинга.